А почему вы именно выбрали поле на Майдане искать клиентов? А Или вы что, через интернет их А пишите что как? Нету. потому что микрофона Потому что... сейчас не гоняют, там стоит этот, которым мы платим 100 гривен, а девочкам 50, 50 человек, даже, которые платят. Милиції доступ ограничен на Майдан, скажем так, і вот они, вот таким образом, рішили подискать клиентів, потому что они себя чувствуют в безопасності серед маси народу, яка здесь ходить, і ограничены їх действия сотрудников милиции. Раніше в центрі в міста не було борделі, це тільки після майданчик. Ну, бурды не можно, сказать, что их не было никогда. Они появлялись, но как бы мы по мере возможности оперативно реагировали и как бы привлекали к ответственности организаторов этих борделей. А сейчас как бы мы имеем ограниченный доступ к центральной части города, потому что он заблокирован. И поэтому как бы девочки это тоже уследили этот момент и начали сливаться с толпой, скажем так, и искать тех мужчин, которые приехали сюда из регионов. Как вы знали, что тут партийцы из партии удар? Ну, заходу, мы как бы сейчас будем выяснять все эти моменты, мы не будем акцентироваться на том, что там... Вы уже сказали, там не Сейчас мы будем разбираться и общаться уже непосредственно с этими клиентами, как мы, мы не можем полноценно утверждать, скажем так, пока еще не произведено разбирательство. Сейчас будут отобраны объяснения у вот этих мужчин, которые находятся сейчас в этой квартире.